19 октября 1988 года Boeing 737 авиакомпании Indian Airlines выполнял рейс номер 113 из Бомбея в Ахмадабад. При заходе на посадку лайнер врезался в опору ЛЭП и взорвался. Погибли 131 человек. Тогда почти никто не обратил внимания на катастрофу, но через 36 лет Ахмадабад стал местом одной из самых крупных катастроф в истории человечества.